И все растения, все, что он сотворил, человек так возлюбил, так возлюбил, что Бог вырвал, уничтожил это корень дерева зла. Бог вырвал, уничтожил. Из его животного мира, из его растительного мира, in the ocean, в воде, на земле, в воздухе, с человека, Бог вырвал, уничтожил корень зла. Ибо так возлюбил мир, так возлюбил, что сына своего отдал, и Бог вырвал этот корень зла из его животного мира, растительного мира, из воды, из океана. Бог вырвал этот корень зла из человеческого тела, из земли вырвал корень зла, из земли и из человеческого тела. Бог вырвал корень зла и навсегда уничтожил, ибо так возлюбил Бог мир. Ибо так возлюбил Бог мир. И весь животный мир, и человек, и весь растительный мир, всех животных и человек, так возлюбил. Так возлюбил, что сына своего отдал. И Бог возлюбил и вырвал корень зла из земли. И теперь растительный мир освободился, животный мир, все птицы освободились, и ангелы, и все люди освободились, и так возлюбил Бог мир, сына своего отдал, возлюбленного, так возлюбил, сына своего отдал, возлюбленного, так возлюбил, сына своего пощадил. И вырвал из земли и из человека корень зла, и уничтожил Бог корень зла навсегда, так возлюбил Бог мир, что вырвал дерево зла, вырвал корни всех, корни дерева зла, все корни дерева зла, Бог вырвал, так возлюбил Бог мир, так возлюбил Бог мир, что вырвал все корни дерева зла, из животного мира, из растительного мира, и от всего человечества. И Бог вырвал корень всех земель, навсегда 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 вырвал кор